актеры с ограниченными возможностями. Мы научились взаимодействовать с ними, общаться. Можно сказать, что этот проект пробил броню во мне, снова вызвал какие-то чувства, эмоции, дал возможность окунуться в необычный действительно мир. Очень даже было все интересно, даже слезы покатились из глаз. Хотелось бы самой научиться жестам. Расскажи мне, как дела, я так скучал. У них горят глаза, как они вот это все переживают. Это очень круто. И вот именно вот это переживание, вот это вот волнение за них, и вот эти эмоции, которые ты от них же получаешь, это прям замечательно. Это крутой заряд от ребят. Спасибо вам, что сегодня поддержали ребят. Для них это большое событие, большой праздник. Они очень давно ждали выхода на сцену. Победителем проекта в базовом курсе становится команда «Мечты». Финал получился очень насыщенным, ярким. Мне вообще очень понравился. Хочется сказать огромное спасибо моей команде, команде Первошей и, конечно же, Саше Присяжнюку и команде организаторов.